нас тут с мужем организовался пикничок на пляже. Вот таким видом. А вы знали, что в Мигросе можно покупать пиццу замороженную, и вам там ее приготовят? И вы будете вот такую вот красоту и вкусноту кушать. С грибочками, с сыриком, колбаска. Купили сачок. И вот сейчас покушаем. Расскажу, как вкусно или нет.